Золота фортуна. Крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу упевнений крок на авансцену світового ринку. Комунальний заклад освіти, навчально-виховне об'єднання номер 28 Директор Ломако Ніла Михайлівна отримує медаль трудова слава за високий професіоналізм у сфері освіти та виховання. Здравствуйте. Я представляю организацию учебно-воспитательного комплекса номер 28 города Днепропетровска, заместитель директора Людмила Федосеевна. Наша, наша школа очень отличается от других школ города Днепропетровска. В ней есть как учебное заведение, гимназия, так и внешкольное учебное учреждение. В этом году знаменательное событие нашей школы. Нам исполняется 55 лет. И мы сотрудничаем не только с нашим городом, но и с другими странами, Казахстаном, Россией, Днепропетровской. Благодаря Золотой Фортуне мы внедряем программу оздоровления детей на базе нашей школы, на базе морского лагеря морских здравниц. Спасибо большое Золотой фортуне за то, что не забыли наш труд, наш профессионализм отметить. И спасибо за награду. Oh, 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 oh,